Длина тела имага 8-10 мм. Длина крыла от 6,5 до 8 мм. Лицо расширено к краю рта с расходящимися краями глаз. Крыло с темным пятном посередине. Третий членик равен ширине. Брюшко с небольшими желтыми пятнами. Или брюшко полностью серо-черное. Личинки питаются на галлах, образованных тлями. Лед имага с мая по сентябрь. Место обитания – хвойные леса, хвойные насаждения, дубравы, где есть ива. Посещают цветы зонтичных – боярышник, лобазник, лютик, роза, звездчатка и одуванчик. Вид распространен в Палеарктике, Атлантическая зона Европы и Скандинавии. И если принимать во внимание более ранние записи, то вид обитает во всей Европе.